Привет. Привет. Ты помнишь? Что? Ну сегодня же наш день. Дата, что ли? Ну да, уже ведь не один год вместе. Пора бы и запомнить. Ты по этому поводу звонишь? Я вообще звоню, дай поздравить заодно. Я думала. В общем, нам надо с тобой расстаться. В смысле? Шутишь, что ли? Нет, я серьезно. Как, с чего вдруг? Прям так сразу? Да мне кажется, у нас давно уже все не так, как мы хотели бы на это. Ну и что с того, что мы хотели? Время меняется, мы меняемся, но это же не повод. Этот мир я дарил его тебе, сам тебя боготворил и отдал своей судьбе. Наши ночи дороги очень, и все дни напролет. Неужели это кончилось, и в сердце твоем лед не умрет? Моя вера в нас в этот час поутру ждет. Душа непокоя ждет, пока я обниму снова тебя, слово любя снов. А разлуки не надо, если сурово так хочешь, пусть угасают лампады. Чего нам ждать? Лучше начинать все по-другому. Вытащи меня из состояния любовной комы. Будем знакомы, будто в впервые встречи под луной. Ты же знаешь, мы другие, мы ведь другие с тобой. Постой, это нелепые речи, я соберусь снова в путь. А ты пойдешь мне навстречу, обнимешь после. И просто молчание, будто бы знак, мне даст понять, что хорошо все уберет тот бардак, что в голове моей сейчас. И в этот час наладятся мечты для нас, будто бы второй шанс. И снова вместе я и ты, прости, если не так, что было. Я тебя не отпущу, и что бы ни случилось, помни, я всегда тебя прощу.